Прошлая неделя прошла достаточно спокойно, отметили на традиционном совещании в администрации города в понедельник. Все коммунальные службы вели работы в плановом режиме. Начальник управления городского хозяйства Павел Кокарев сообщил, что заключен договор на благоустройство автобусной остановки по улице Генерала Белова. Прошли торги по капитальному ремонту дорог на улицах 2-я, Московская, Генерала Белова и Ивановская в районе учебного городка. Подписание договоров и начало работ намечено на 15 июля. Произведен ямочный ремонт Дуниловской и Маяковских улицах. Наталья Корягина отметила, что на стадии завершения находится проект по реконструкции зеленого фойе.